Ребята, привет! Сегодня что у нас? Сегодня мы едем в лес. Покажу вам, как разжечь костер, имея спички. Ну, бывает такая ситуация, да, и вот смотришь в интернете, все показывают там, как выжить в экстремальных условиях, там, как выжить, что я не знаю, там, кого съесть как-то. Зачем это все? Смысла нету. А реально ситуации бывают какие, что вы едете, вот такая же зима, как сейчас, какой-нибудь там с точки А до пункта А, то есть с пункта А до пункта Б, да, и машина у вас сломалась. И попутчих машин нету, а вам надо согреться, машина остыла, да, не заводится, и что делать тогда? Я вам покажу, как вот, если вы там на проселочной дороге находитесь, или там у трассы, да, где лес есть, как разжечь костер просто, имея спички. Спички, зажигалка. Я уж не буду там возвращаться от прикуривателя, от всего, это уж, конечно, лично. В принципе, там несложно, если кто захочет. Можно и бензин слить, там, покрышку там поджечь, запаску. Нет, я просто простой способ покажу, чтобы не мучиться. Еще вообще можно в лесу, что надо поджигать, что будет гореть, что не будет гореть. Многие же вы там в горожане живете, да, понятия не имеете там. Осиного тополя отличить не можете. Да, и в лес зайдете, там наберете дров, они не горят. И будете удивляться, что-то мы не можем костер разжечь. Сейчас я вам доедем до одного места и покажу, что будет гореть, что не будет гореть, что быстро поджечь, что не быстро поджечь. Как разжечь костер и как обогреться, по крайней мере, пока вам помощь не подошла, или там попутчая машина, да? Вот этим мы сегодня займемся. Сегодня у нас пасмурно, но вроде такая нулевая температура. Я специально выехал за 3-9 земель на проселочную дорогу. Сейчас где-нибудь остановимся и покажу вам. Ну что, смотрим. В общем, ребята, вот, допустим, да, встали вы, все, заглохли, нафиг, холодно, зима. Что делать? Что делать? Ну, при условии спички есть, конечно, говорю еще раз, что не будем возвращаться всяким там бензином, поджиганием, да, замыканием проводов. Надо погреться. Как за моей спиной, видите, ничего нету. Вот в такой местности встали тут, дрова есть. Никого нету, глушь. Кругом. Да. И надо как-то согреться. Что делать-то? Выживать надо, не замерзать же. Сейчас я вам покажу, что делать. Лес у нас есть, да? Вот. Пробираемся к лесу. Ищем, будем искать дрова.
чтобы разжечь костер, как-то согреться. Смотрим. Ну что первым делом делаем? Осматриваемся, да, куда идти. Смотрим, елки есть. Замечательно. Лучший материал для разжигания — это береза или елка. Придется, конечно, замочить ноги. А что делать-то? Снег у нас уже выше колена. Смотрим. Сразу же идем. Это у нас береза, да? Материал вообще для разжога не подходящий, она сырая. Дальше смотрим. Это осина у нас идет. Тоже неподходящий материал. Бытует легенда, что... вообще-то, ладно, потом расскажу. Сейчас не об этом, а то затянется. Идем дальше. Смотрим, что нам нужно. Нам нужна елка. Вот эти вообще не подходят для разжигания там. Они сырые все. Нам нужна вот такая елочка. Замечательно. Да. Что нам надо от этой елки? От этой елки нам нужна лопта. Что есть лопта? Так, я думаю, вы видите. Вот это называется лопта у нас. Я не знаю, как у вас. Ее наламываем. Вот она, ребята. Вот эта лопта. Берем ее, ломаем. Не очень толстую. Вот такие веточки. Смотрим. Сламываем везде. Со снегом, и брать ее не надо. Желательно по суше ее найти. Здесь, видите, все в снегу. У нас снегопад был. Вот такое количество, да, набрали. Дальше. Что делаем? Очищаем у нас. Где у нас будет наше костровое место? Ну, я приблизительно так покажу. Вон там у нас квадроцикл стоит. Вот наша лопта, да? Можно еще сейчас. Здесь рядом рябина стоит, она тоже не подходит. Елка, сосна, самый лучший материал. Сейчас берем потолще ветки. Для чего? Когда лопту мы уже разожгем, нам надо дальше будет поддерживать костер. Вот такого плана, да? Бросаем их. Смотрим, где наши спички. Если у нас есть спички, замечательно. Если нету, то плохо. Спички я заранее взял. Поджигаем. Спички, я думаю, у нас не противопожарные. С одной не получилось. Не расстраиваемся. Сыровато немножко. Но ничего. Ломаем остальные веточки. Ложим сверху. Вот так это должно выглядеть. Примерно. Желательно, конечно, материал под суше подбирать. Здесь у нас все сырое. Опять же. Вон машины уже подъехали, помогли бы. В принципе, но у нас условия такие, что как будто у нас машин нет, да? И нам помощи некогда взяться. Да, елки здесь, ребята, сырые все. Но нам главное разжечь.
Потом уже пойдет, уже вот можно согреваться, да? Просто мне дальше в лес неохота идти. Будем сжечь из сырых, из подручных средств. А так у нас, как видите, все в снегу полностью. И все, разжигаем костер и согреваемся. Можно картошку еще пожарить. Все, горит. Ребята, вот так в лесу можно согреться, имея спички или зажигалку. Думаю, там видно вам все. К камере еще не привык. Запомните, лиственные породы деревьев, вот, они для разжога не годятся. Там смолы мало. Только сосновые, там еловые, вот они хороши. А если вы там березок наделаете, все потухнет. И ничего вы не разожгете. Ну вот так костры. Еще можно из березы. Вот там береза стоит. Здесь у меня береза стоит где-то. Из коры. Но кора тоже влажная всегда. Не так помогает. А вот лопта еловая. Я не знаю, везде по-разному ее называют. У нас ее лоптой называют. Даже в дождливый, когда в дождь попадаете или в сырость, всегда можно разжечь из нее костерчик. Потому что под елками она всегда сухая. Ну, конечно, у кого еловых лесов нету, тому сложнее, у того там свои хитрости. Но я в смешанных лесах показал, как это выживать в лесу. Ох, тепло пошло, хорошо. Ну и подкидываем там, соответственно. И греемся, пока не пришла помощь. Да, когда вышли из снега, всегда очищайте ноги от снега, ботинки. Это главное условие. Если ноги сухие, всегда будете в тепле. Не ленитесь, развяжите, даже как бы холодно не было. Уберите весь снег с ботинок и с носков, со штанов, чтобы ноги желательно были у вас всегда сухие. Это первое правило. Держи ноги в тепле, голову в холоде. Все. Это обязаловка. Ну что, ребята, вот так костры разжигать, в общем. Ничего сложного, но некоторым будет полезно на заметочку. Снежок у нас легкий пошел. Вот в таких мы лесах тут живем. В общем, спасибо, кто смотрел. Кто не подписан на канал, подписывайтесь, ставьте грозные лайки, пишите комментарии. А мы вас будем радовать видео следующим. Что-нибудь еще покажем, в общем. Всем привет, ребята, и до свидания. Пока, увидимся.